Доброго ранку. Слава Украине. Короче, мы продолжаем. Теперь на Ворскли. Проехали дальше. Тут то ли крутой берег, как-то так называется. Это Хвирма. Вот это у меня дерево очень, очень, очень интересует. Походу там была Тарзанка. Ну, идеальное место для Тарзан. Короче, такие пляжек. Сейчас будем работать. Не знаю, что тут, где тут, как тут, и какая глубина. Но пока мне нравится у вот той берег и у вот той. Что-то там прыгали. тут рыбалка. Ну, как бы, блин, нормально. Нормально, не знаю. На день хватает, если не хватает, поедем еще то дальше. Тут пляжи, они бесконечные. Это очень хорошо. Так, тут что у нас? микропляж. Это уже надо вот, это надо слева вправо обязательно ходить, потому что есть вот купается толпа, а есть такие вот для местных, типа приходят такие окунуться и смотаться. Ну, походу, тут вот весь берег рабочий. Все, сейчас одеваемся. Нема, прав... ни хрена не раздевалок, но много чагарников. И будем булькать. Все, до встречи в воде. Пред, пред, итоги копа. Такое количество шмурди пришлось поднять. Для чего беру пробки? Их бывает не просто лежать. В данный момент на последнем пляже их просто было немерено. Вот. Они не дают бачить цветные сигналы. Они фонят сверху, она крупна. И вы под низом не побачите ни монеты, не сережки, ни хрена. Вот благодаря тому, что я их собирал, я поднял, возможно, золотишко, но еще это не точно. В общем, такая веревочка, такая пылочка, какая-то разборная, я не знаю. Ну, короче, чермет. Ну, вот это вообще порадовало. Штука. Я сначала думал, блин, че, то есть монеты там шукал такой фигней. А потом понял, все ягоду собирать такая хрень. Я не помню, как ягода называется. ну, тут вроде таких ягод нема. Не знаю, откуда она там взялась. Ну, короче, такую штуку не нашел весло. Весло алюминиевое, хорошее, добродетельное, с ручкой. Порадовую. Не знаю, нафиг, у меня таких весел уже из байдарки, и этих только нема. Ну, коллекция, короче, будет. Вот так чуть чермета. Вот так по рыбалке свинца богато. Короче, долго нырял. Я нырял часов 6, да? перенырял, как всегда. Так, вот это я не знаю, какая-то хрень. Курить, наверное сам не курю, блин, и вам не советую. Дорого. Часики, монетка и это по ювелирке, короче. Что бежуха, что не бежуха, буду выяснять чуть позже. Чуть терну. Вот, посмотрю пробы. Ну, серебруха стопудово. Вроде как на рыжиках есть что-то типа проб. Не знаю, Оце, цель. Сейчас будем, будем, короче, по итогам. Тогда уже на весах уже все побачите. Все. Так, итоги. Сегодня багато ныряв, перенырял, уши болят. Для того, кто ныряет, вот такая финя, капельки в ухи и попускает. Короче, сегодня ездил вот это, не знаю, крутый берег, район это не район. В общем, сюда, вот тут пляж. Пляж отличный, все красиво, все отдыхать можно, но кто-то гад выбыл. Так выбыл, даже на глубине ничего нема. Я, конечно, не часто так и встречал, чтобы так вылезали кто-то с аквалангом 100% или системой хука, какой-то крутой конкурент. Вот. Но напротив есть дерево, на нем веревочка еще осталась, Тарзаначка. Вот. Конечно, я там яма глубочайная, блин, уши что и болят, потому что дуже богато на глубине. Шукал именно место, а вот, чтобы вы понимали, ювелирка ложится дуже кучно. И, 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 буквально ей не надо по всему дну <coughs>, просто найти это место, и вокруг там метр-два, все, она вся в одном и том же месте. Да и то падает, об воду человек падает, и она примерно там, монеты чуть дальше, вот, то ювелирка чуть ближе, тяжелее падает, быстрее падает на дно. Вот, и главное найти эту точечку, где, где именно, короче говоря, <coughs> она нападала. То есть я, я нашел в Сомика маленького, <laughs> прикольно. Вот то после Сомика, короче, мне подфартило. А так, как бы я ни хрена толком всякий хлам, весла какая-то, для клюквы собиралку, блин, черти шо. Пылка то Ну, хлама много, конечно, речка интересная, замусоренная, но хлам собирать как-то не прикольно. Потом вот тут ниже есть еще такие, я не знаю, там бетонные такие ступеньки прикольные. Тоже так замусорено. Пробки, вот все пробки именно оттуда. Тут пробок почти не было нигде. Утопит пробками и хапанул сережечку. Вот, теперь шо, шо, по находочкам. Ну, как всегда, часиков. Трое какие-то вот курилки. Не знаю, что там внутри. Свинец всякий, рыбалка, монета. Чуть-чуть даже советов. Какие-то хомут с нержавейки. Вот такие, вот такие, вот такие. И переходим к жиру. Ребята, вот это. Вот это. брюликом такая, Вот это бежуха. Вот ребята, серебруха. У нас крестик, цепочка и сережечка. Так, важен. Крестик не снимается. 12,5. И... Ну и трошки сережка, пару грамм. Вот. Но самое интересное, вот С, Редко, когда находишь вот такую сережку, и это не бижутерия. Дуже богато вот таких бижутерок. Да и вообще редко находишь, когда что-то желтое, и у тебя там ХП не написано. И, блин, таких обломов у меня там балакли. Целая шкатулка. Такие цепяры, блин, просто глаза, блин, лопались. Думаешь, ну вот оно. Но тут не тот случай, ребята. Везде есть пробы. Все, важим. Вот так. Дуже легенькая. Она такая с двух половинок. Но ничего, все равно... Опа, крестик хорош. Вот так. Вот так. Это очень жирный день. Очень жирный. Не часто. За один день хапаешь он три ювелирки. Ну, грубо говоря, два. Цепочка стопудовать крестик. Потому что крестик, и я потом начал там рыть, как бегемот, и таки нашел именно ту, ту цепочку с крестиком, что было. И хорошо, что она была часто была серебряная, но тут рыжик. Вот такие результаты. Потом будем сдавать рыжики. Серебруху пока не знаю, блин. Опять уже накопилось. Ну про прошлый цепок, конечно, сделал, сделал просто план на полгода по серебру. Я не знаю, блин. Вот такий такой коп. Вот такой коп. Пацанам местным привет. Там банда такая, блин. Человек 5 вокруг меня крутилось. Ну не это самое. Поподписывались вроде нормальные ребята. В общем, военные опять приходили из моста. Мост опять недалеко. <laughs> Вечно мне, блин, я не знаю, как они бачатся у нас за поворотом. Ну, блин, может, кто-то опять им звонит местный. Тоже сказали до моста на листы. Вот такие дела. Тут, в принципе, ось я чуть-чуть, чуть-чуть не доплыв. Есть еще вот такие вот. Ну, короче, будем продолжать. Будем идти вверх по течению. Гавайи, Майи там, я не знаю. Тут этих пляжей немерено, короче мы хваты на год тут работенки, будем ездить. Вот. Ну, извините за съемки, конечно, не Спилберг, ни хрена. Пока учусь. Вот, вот такие, все, всем пока, до встречи на копе. Лепота.